Всем привет. Пошел, схожу в лес на охоту, вырвался. Мало времени, конечно. Погода стоит, надо сходить. Сначала, сейчас сразу дохожу до болота. План такой: смотрим утку. Если есть, стараемся брать. Если нет, небольшой бытстройка. Там перекус, а на обратном пути в другом месте уже рябчика возьмем. Так что пойдем. С другой стороны болота. Заросло все. Кто-то здесь ходил, что ли, не пойму я. Хреново, камеры на башке нет. Держи руками все. Походу, утки сегодня здесь нет. Малин. Так, я выключаю здесь вот канал. Короче, я там не пролез. Надо бревна тащить. Зашел с другой стороны. Тут он бобры наяривают. Там вообще домик сзади. Я на нем стоял. Свежая. Ну, еще одна свежая. Вон. Грязь-то вы посмотрите. Как вот грязь таскает сюда, не понимаю. Валя. Ну тут хорошо на острове, вон они. Лыска какая. Вон как грызут. Это обалдеть. Вон. Вот шары, а. Хорошую березу. А тут столько грибов. Классное место тут. Короче, надо мне, наверное, здесь место-то оборудовать. Сюда никто не ходит. Ну его нафиг. Буду тут вместе с бобрами сидеть. А то место вон, надо обойти. Ну там что-то тропа вытоптанная. Народище ходит, ну его нафиг тут. Топор уже стырили, блин. Намусорили. Ты не знаешь, хоть полтора земляка, это, землекопа, мусор оставляют. Да что ж такое, я не знаю, ну трудно тебе, что ли, пакетик забрать в карман, блин.
Паразиты, блин, вообще. Ребят, тут грибов, блин, на этом острове. Я вообще валяюсь. Нашел два нормальных, думал, не буду брать. А тут еще нашел. Елки-палки. Что делать-то? Ну, этот дохлый. Оп. Не знаю, тут что-то тоже. Не дойдет он до дома. Короче, надо, блин, сюда. На следующий раз. Опа. А вот нора. Нифига себе. Нора. Ну, по-моему, здесь давно не было никого. Старая. Блин, у меня фонарика нет. Сейчас попробую сфоткать. Крепче воин сжимай топор, смерть идет по пятам. Чужих дракаров сомкнулся круг, как Локи бесится ярл. Чужих дракаров сомкнулся круг, как Локи бесится ярл. Десятки крючьев впились в борта, разорван парус тугой. Варягов запомнишь ты навсегда, если вернешься домой. Варягов запомнишь ты навсегда, если вернешься домой. Не слушай Фрею, владычицу грез, стали чужая остра. Легко рубиться при свете звезд, а не всем дожить до утра. Легко рубиться при свете звезд, но не всем дожить до утра. На пир клинков подними друзей, песнь стрел да сними пробой. И те лишь, кто хмеля войны сильней, быть может вернуться домой. И те лишь, кто хмеля войны сильней, быть может вернуться домой. Ну что, я тут обследовал, посмотрел, в принципе, место нормальное. Хотел там зайти с той стороны на остров, вот на тот. А там бревна тащить. А здесь бобер уже все сделал. С другой стороны, где я раньше тут был в Лёшке, на этом месте, сколько, лет года на 4 назад, селезня здесь пристрелил, положил. Ну и хитро знать как. Короче, взял. Вот. Проход есть. Там кусты, как раз там вот, в тот поход я ходил, тут там сидело штук 5, наверное, уток. Я почему-то туда не пошел, блин. Надо было сходить, подкраться. Сковородочка, как всегда, яичко, мяско. Надеюсь, там не стырили мой рюкзак с едой. Вот там, пойдем посмотрим.
Моя прическа, девичья грудь, о, тонкая березка, что загляделась в пруд, что шепчет тебе ветер, о чем звенит песок, или хочешь в косы ветви, ты лунный гребешок, или хочешь в косы ветви, ты лунный гребешок. Открой, открой мне тайну своих древесных дум. Я полюбил печальный, но преданный мне шум. Березка отвечала: ой, любопытный друг, сегодня ночью звезды, здесь слезы бил пастух. Сегодня ночью звездной здесь слезы лил пастух. Луна стелила тени, сияя зеленя, за голые колени он обнимал меня. И, вдохнувши глубоко, сказал под звон ветвей: прощай, моя голубка, до новых журавлей. Прощай, моя голубка, до новых журавлей.
Так, ну что, все поели, все убрали, костер потушили. Надо сделать тут стенку, сделать из бревенчик маленьких, чтобы ветром, ветер с болота наяривает, и это, если чуть посильнее бы ветер будет, то хреново, блин, раздувает, мало ли тут противопожар, чтобы не было ветра, не дуло, чтобы, и сделать мостик. Маленький мостик туда, чтобы можно было руки помыть и можно половить, потому что надо проверить, прийти сюда. Здесь есть малек, красноперка. Это 100% есть. Ну все, пошли искать рябчика. Посмотрим, есть, нет.